Добрый день, Виктор Вячеславович. В прошлом интервью мы с вами подробно описали смысл последних перестановок в высших эшелонах власти Казахстана. Мне сейчас хотелось бы, чтобы вы поделились своими прогнозами, я бы даже сказал, сценариями возможными развития ситуации политической в стране, и в том числе оценить их вероятность, этих самых сценариев. Добрый день, Алексей. Да, возраст Назарбаева Нурсултана подходит к критической черте, когда необходимо уже принимать решения и говорить, что в силу, так сказать, своих биологических особенностей старость берет свое, и необходимо уступать дорогу другим, если хватит, конечно, мужества Назарбаева сказать это. И в этой связи хотелось бы отметить, что в Казахстане сегодня есть ряд мощных группировок, которые, конечно же, уже сегодня ведут свою определенную работу по борьбе за власть. И это видно по тем событиям, которые прошли и раньше. Я уже с вами беседовал на эту тему. И дело судей, дело южан, вы помните, все проходило. То есть в этой ситуации глава государства, действующий на сегодняшний день, уже видел какие-то для себя тревожные нотки и боролся с этим. И сегодня налицо просматривается целый ряд лиц, которые ведут борьбу за власть. Мы с вами уже говорили о бывшем премьер-министре Кариме Масимове, ныне руководителе администрации президента Назарбаева. В этой ситуации хочется подчеркнуть, что если придет к власти Карим Масимов, а он такую идею вынашивает, и я беседовал с казахстанцами, которые говорят, что Карим Масимов сегодня устраивает многих людей в Казахстане. Благодаря, может быть, его такой мягкой политике, которую он вел. Ну, а многие не знают той закулисной игры, которую он проводит. В этой ситуации казахстанскому обществу опасна смена национальных элит в руководстве Казахстаном. Ведь это обязательно случится. А если произойдет смена национальных элит в руководстве Казахстана, то это чревато мощным противостоянием вплоть до кровопролития, чего допускать ни в коем случае нельзя и невозможно это сделать. Следующая группа людей, которые, я бы сказал, назвал этих людей даже продвинутыми с точки зрения действий в условиях рыночной экономики, это Тасмагамбетов Имангали, мэр сегодня столицы Казахстана, города Астаны, его зять Ракишев, которые своей деятельностью показали сегодня всем казахстанцам, что они могут уверенно работать и чувствовать себя как рыба в воде в рыночной экономике. То есть, если придут к власти эти люди, то, по крайней мере, не будет застоя, а будет движение вперед, и начнутся те процессы, которые позволят экономике Казахстана, а экономика это политика – это концентрированное выражение экономики. Если пойдут изменения в экономической жизни Казахстана, то они прямо потянут за собой политические изменения в Казахстане. Это ясно и понятно. Но в этой связи еще хочется отметить, что, возможно, именно коренное население казахи в случае прихода к власти Тасмагамбетова получат больше выгоды, чем они имеют сегодня при Назарбаеве. И, может быть, это будет заслужено по отношению к коренной нации Казахстана. Рядом с Тасмагамбетовым ходят еще ряд рыночников, которые тоже показали сегодня себя. Жумашев Сержан, который является родственником Тасмагамбетова, который построил отель Ритц-Картон в Москве и очень хорошо продал ее Назарбаеву. То есть второй вариант, связанный с Тасмагамбетовым, его группой и его окружением, которые будут заниматься этими вопросами. И в конечном итоге Тасмагамбетов много внимания уделяет сегодня и истории Казахстана. Хотя бы те две копии Золотого человека, которые он сделал, и сегодня их могут демонстрировать копии Золотого человека по всему миру, не вывозя оригинал с территории Казахстана. Но независимо от того, где он находится, в хранилище Нурсултана Назарбаева или в Национальном музее, это все равно движение вперед. Если
к власти придет группировка родственников Назарбаева, Кулебаев, Дарига Назарбаева, коррупция будет процветать. Мало того, наберет обороты политическая коррупция. Мы тоже об этом с вами уже обсуждали. Тот же Тони Блэйр. Это явно политическая коррупция. И ряд других вопросов. Я не хочу сейчас на них останавливаться. Но казахстанцы прекрасно знают все эти политические коррупционные процессы, которые играют на руку только одному человеку, Назарбаеву. И я считаю, это мстительность Дариги Назарбаевой, Тимура Кулебаева и та ситуация, в которую они сегодня попали, эта ситуация будет заставлять их скатываться на позиции мщения и дальнейшего развития коррупции. Поэтому это крыло вообще казахстанцы не должны допускать больше к власти. И с уходом Нурсултана Назарбаева никто из родственников Назарбаева не должен прийти к власти. Есть еще один вариант. Очень много раз использовался во многих странах мира, когда вдруг силовые ведомства захватывают власть, и затем под этим благим предлогом они эту власть удерживают в своих руках, и под давлением народных масс или внешнего мира вдруг заявляют, что демократические процессы в обществе пошли, и мы готовы сегодня отдать власть из рук военных в гражданские руки. Так было в Испании, так было в Греции, помните, так совсем недавно было в Египте. Но там были сильные и вооруженные силы, у которой была традиция, то есть мощная. Да. Они представляли собой целое социальное сословие и представляют. Абсолютно правильно. Но я хочу сказать, что к власти военных управление государством допускать ни в коем случае нельзя. Пусть не обижаются на генералы, маршалы, адмиралы. Это люди, которых учат убивать людей. И вся их жизнь связана с тем, как разрабатывать те или иные формы уничтожения живой силы противника. И в этой ситуации будут страдать только казахстанцы. Ни в коем случае этого допускать нельзя. Это мое твердое убеждение, и оно основано не на просто каких-то моих домыслах, доводах. Я имел очень большое количество контактов с военными людьми, и зная позицию военного человека и его идеологию, прямо заостряю внимание всех казахстанцев, что ни в коем случае такой вариант не может быть реализован в Казахстане. И следующий вопрос, который стоит перед обществом Казахстана, самое главное, это развитие демократических процессов, создание институтов гражданского общества. То, что является ключевым, основополагающим в любом обществе. Но так уж получилось, что Назарбаев, очень мощно проведя свою, так сказать, политику и пропаганду, обманул казахстанский народ. И сегодня сложилась иллюзия, что если Назарбаева не будет, то и Казахстана не будет, Казахстан погибнет. И Назарбаев твердо убедил всех, что демократия – это зло для Казахстана. Его лозунг «Впереди экономика, а затем политика» сегодня выступает тормозом в развитии общества. Я, работая долгое время акимом, губернатором, хочу сказать, что пока не будет политических преобразований в обществе казахстанском, не будет движения вперед. Необходимо начинать с политических процессов. И в этой связи я как человек, как специалист, как политолог, в конце концов, хочу сказать, что наиболее привержены к демократическим процессам это лица, которые работают сегодня во внешней политике Казахстана. Это Министерство иностранных дел. Работники этого ведомства работают сегодня во многих странах мира и видят, что такое демократия воочию в странах Европы, в Соединенных Штатах Америки, в Африке, в Азии. И хотит или не хотит человек, он вольно или невольно, начинает изучать все эти процессы и сравнивать с тем, что происходит в родной стране. И я думаю, что наиболее продвинутые люди сегодня – это те, которые
изучили ситуацию в мире и готовы все передовое, прогрессивное привнести сегодня в Казахстан. И начнется либерализация нашего общества, либерализация политической жизни. Это выстроенная вертикаль Назарбаева, которая превзошла даже вертикаль Советского Союза. Она вызывает, с одной стороны, уважение к этому человеку, что он смог выстроить такую вертикаль и обмануть 16-миллионный казахстанский народ. А с другой стороны, это вызывает просто удивление, как сам Назарбаев не видит того, что он сегодня стал тормозом, и вся политика его сегодня создает возможности работать обществу только на Назарбаева. Это дорога в никуда. И как я в прошлом году говорил о том, что наиболее подходящей кандидатурой на выборы президента, подчеркиваю, ни в коем случае не передача по наследству, ни в коем случае какая-то преемственность власти в данной ситуации, а организация демократических выборов со снятием всех ограничений, препонов, которые выставил Назарбаев специально под себя, под свою кандидатуру. И эти демократические выборы должны позволить избрать действительно продвинутого, высокообразованного, культурного, знающего политическую жизнь не понаслышке, а изнутри, и четко представляя, что необходимо в этой ситуации делать. Но нужна же какая-то власть на переходный период. Кто может эту власть представлять? Возможно ли это сделать без масштабных социальных волнений в стране? Алексей, это самый главный вопрос для того, чтобы не было каких-либо потрясений социальных, экономических в стране. Необходимо найти такой механизм, который позволил бы государству уйти от авторитарного режима и пойти по пути демократических преобразований, политических преобразований в стране. То, что мы с вами говорили насчет кланов, которые могли бы сегодня быть задействованы, и они рвутся к власти, это ясно, понятно всем, и не только казахстанцам, а всем понятно. Но у этих людей, которые сегодня находятся в активной политике и пропагандируют, а может являются идеологами этого авторитарного режима, поскольку он дает им определенные преференции, они великолепно себя чувствуют в этом, так сказать, состоянии. Поэтому самый главный вопрос необходимо сделать так, чтобы правительство или президент переходного периода о том, о чем я говорил в прошлой нашей с вами беседе, смог организовать таким образом работу, чтобы были подготовлены все буквально аспекты жизнедеятельности государства, начиная от политики, кончая контролем над предстоящими выборами и без каких-либо амбиций на получение власти в Казахстане в этот период. Ну, к примеру, как это было сделано в Кыргызстане. Роза Тумбаева пришла в переходный период, объявила всем, что она баллотироваться дальше не будет. Ее задача подготовить все необходимые документы для того, чтобы процесс был проведен в соответствии с законом, демократично и без каких-либо потрясений для населения. А кто может быть такой Розой Тумбаевой в Казахстане, если не секрет, с вашей точки зрения, Виктор Вячеславович? Это вообще возможно? То есть, насколько это реально? Я думаю, что в этой ситуации необходимо очень внимательно рассмотреть клан, который является работниками Министерства иностранных дел. Это те люди, которые в процессе своей и по своему долгу, хотели они этого или не хотели, знакомились с демократическими преобразованиями, процессами в Европе и в других странах мира. И, конечно же, сравнивали, что есть в Европе, что есть в Казахстане. И у каждого возникал вопрос, а что необходимо сделать для того, чтобы эти процессы демократические внедрить в казахстанское общество. Поскольку я уже сказал, что любой другой клан Назарбаевых или тот же Масимов, у них главное желание захватить власть в свои руки и в дальнейшем точно так же, как, по примеру,
президента Назарбаева не отдавать ее до конца дней своих жизней. Поэтому важно очень в этой связи, почему я сказал, что должен быть обязательно с учетом того, что президент Назарбаев сегодня смог через свою идеологию внедрить в умы казахстанцев, что он единственный неповторимый, и что Казахстан сегодня живет и существует только благодаря тому, что есть такой президент Назарбаев, а не будет Назарбаева, не будет Казахстана. Это глубоко ошибочное понимание. Если в Казахстане, я уж, так сказать, подыграл, что ли, в какой-то мере господину Назарбаеву, сказав, что если уж не получается, и вы никого не видите из казахов, казахстанцев, достойной фигуры, которая могла бы возглавить Казахстан и повести демократические преобразования законным путем, то тогда отказаться от ненужного дорогостоящего контракта с Тони Блэйром, советника, а нанять какого-то руководителя, который имеет опыт работы и вывода государств из соответствующей ситуации. Поэтому, если Назарбаев так считает, что среди казахов и казахстанцев нет достойного человека, то тогда можно говорить о том, что привлечь какого-то руководителя, менеджера, который бы мог организовать все эти процессы. Но это будет не в ключе повышения имиджа Казахстана. Поэтому я склоняюсь к тому, что люди, которые четко понимают и отдают себе отчет в том, что необходимо сделать переход к руководителю Казахстана от авторитарного режима к демократическому режиму Казахстана без каких-либо социальных потрясений. Хочу еще раз остановиться. Если придет к власти клан Назарбаевых, то потрясения неизбежны. Если придет к власти Карим Масимов, который и в том клане, и в другом клане, он везде свой, то, учитывая смену национальных элит в управлении Казахстана, потрясения неизбежны. И тот другой клан ставит будет себе задачу захвата власти и дальнейшее пребывание бессрочно у власти в Казахстане. Поэтому люди, которые сегодня знают, что такое демократия, что такое демократические процессы, что такое гражданское общество, что такое институт гражданского общества, что такое социальная защита Казахстана, населения Казахстана, вот такой человек должен быть в переходный период. И самое главное, четко представляющий себе программу, что необходимо выполнить для того, чтобы организовать первые демократические выборы, демократичные выборы президента Казахстана. Я так понимаю, Алексей. Поэтому я склоняюсь к тому, что, первое, не может быть никакого военного переворота, вмешательства, не может быть продолжения по родственным связям. Какой сегодня Булат Назарбаев президент Республики Казахстан? Это же нонсенс. А ведь он вынашивает такую идею, сам Булат, что он может быть президентом Казахстана. Это откуда известно? Это я говорю вам. И не хочу больше на личности переходить, просто к слову пришлось, поскольку слишком много этот человек сделал для плохого для имиджа Казахстана во всем мире. Значит, ни в коем случае нельзя допустить смены национальных элит в руководстве Казахстана. Ни в коем случае. Не могут быть казахи вновь изгоями, как это было раньше. Поэтому каждый должен понимать, что есть в принципе два пути. Первое. Это должны прийти к власти продвинутые рыночники, которые могут сегодня смело заявить о том, что изменения в экономике Казахстана должны пойти семимильными шагами. И та провозглашенная, продекларированная рыночная экономика сегодня регулируется только президентом Казахстана, больше никем. Она должна закончиться. Те действия, которые сегодня оказывают на экономику Казахстана члены семьи Назарбаева, должны прерваться, и каждый бизнесмен должен получить свободу действий, не платя дань никому, ни Тимуру Кулебаеву, ни Дариге Назарбаеву, никому. Как может быть, вот Алексей, наболело на душе, откровенно сказать, что Гога Ашкенази, гражданская жена и любовница Тимура Кулебаева, которая родила ему двоих сыновей, имеет в составе
Казэнерджи, государственной компании, свою структуру, которая работает сегодня на Гогу Ашкенази, на ее сестру, которая является директором этой компании. Это вы имеете в виду Казмунайгаз, наверное, не Казэнерджи? Ну, Казмунайгаз и Казэнерджи, это в Казмунайгазе, все это в руках Кулебаева же. Мы же прекрасно понимаем. И Гога Ашкенази заявляет о том, что у меня вот там-то в Казэнерджи есть вот такая-то компания, которая занимается нефтью и энергетикой. Моя сестра там директор. И вот эти моменты необходимо развернуть в пользу населения Казахстана. Поэтому я вновь заявляю, продвинутые экономисты, которые могут прийти к власти и изменить экономику, отсюда и политику Казахстана, либо работники Министерства внешней связи Республики Казахстан, которые являются сегодня законодателями моды в политике, должны прийти к власти и начать с политических преобразований в Республике Казахстан. Это вот мое твердое убеждение, Алексей. Спасибо вам большое за ваше мнение, за интересное интервью, Дмитрий Вячеславович. Спасибо вам, Алексей.